20 февраля состоялся финал 5-го Кубка Reunion 2019. Организовали его мастер слова совместно с IDEA Центральная Азия и партнерами продвижения при поддержке ПРООН. Это своеобразный турнир, где молодежь обсуждает различные политические вопросы. Участвовала молодежь из Кыргызстана и из Казахстана. И это время, я думаю, что французское слово займет, да? Одной из острых социальных проблем в нашей стране является проблема социального неравенства. Испокон веков в условиях жесткого патриархата женщины только и делали, что занимались домом, мужем и детьми. Об образовании не было даже и речи. Конечно, мы давно не в 15 веке, но в некоторых регионах страны эта проблема ой как актуальна. И поэтому именно эта тема вчера была затронута дебатёрами. Грубо говоря, собака лает, караван идет. Главное, несмотря на то, что происходит, мы добиваемся этих позитивных изменений, и мы становимся тем, кто что-то решает. Сегодня мы говорим, что нас будут обсуждать, и нас будут воспринимать, что я женщина и обязана сидеть на кухне ровно до тех пор, пока я не докажу обратное. Дебатёры очень эмоционально высказывали мнение. Можно даже сказать, с некой агрессией защищали свою точку зрения. Я, конечно, искренне не знаю, насколько что-то меняется в Казахстане, но в Кыргызстане уже появляются такие женщины, как Бермен Турсунгулова, которая очень долго занимала большую должность в МОУЦА. В Кыргызстане появляется Роза Атумбаева. В Кыргызстане уже 3-й год женщины не боятся выходить 8 марта на марш. В Кыргызстане появилась школа спутникостроения для девочек, и она заполнена, и там были желающие кандидатки. Говорить о том, что ничего не меняется, как минимум попытка врать фактом, не отменяется. Но сегодня мы говорим, что мы как девушки достигаем той критической массы, и теперь нужно идти дальше. Кстати, а вот и наглядный пример. Вице-спикер Аида Касымалиева отметила, что данная проблема действительно актуальна. Также она добавила, что в прошлом году в парламенте было изменено 10 законопроектов, касающихся женщин. Потому что сегодня мужчины в парламенте конкурируют только с мужчинами, потому что сегодня мужчины, потому что власть в парламенте настолько узурпирована патриархатом и мужчинами, и мы считаем это несправедливо, потому что сегодня мы будем давать квоты, и именно прогрессивные женщины будут конкурировать с мужчинами, и для нас, как для парламента, как для феминистического сообщества, это тоже будет выгодно. Оппоненты первой команды, как и полагается, оспаривали точку зрения защиты. Мы говорим, что важно понимать, что два дискурса, которые мешают достижению равенства. Первое, что существует стереотип, то, что женщины хуже или слабее мужчин. Второе, существует проблема в том, что большинство консервативного сообщества думают, что феминизм не за равенство, а феминизм против мужчин. Мы считаем, что эти две структурные проблемы, которые мешают продвижению наших идей. Право женщины быть равным мужчинам никто не отменял. Женщины в Кыргызстане являются движущейся силой, и они способны изменить этот мир.